начальник департамента патрульной полиции Украины Евген Жуков. Здравствуйте, уважаемые граждане города Кировоград. В этот день чистый четверг. Хочу поздравить вас с этим замечательным днем принятием присяги новой патрульной полиции. Я надеюсь, я знаю, я верю, что эти люди пришли с чистыми мыслями, со светлой головой, чтобы служить и защищать в вашем городе. Сегодня на улице выйдут 238 патрульных полицейских, 20 экипажей, которые будут патрулировать в каждом районе вашего города. Из них в краю стоит 44 наши замечательные девушки и 37 бойцов, которые Прошли через войну, войну в зоне проведения антитеррористической операции. Я надеюсь, что эти люди, которые выбрали тяжелый путь, высоко поднятой головой, вас не подведут. Обращаюсь к сотрудникам патрульной полиции. На вас лежит большой кредит доверия граждан. Вы должны соблюдать закон и контролировать порядок в вашем городе, дабы ваши родственники, ваши друзья не попали в беду. Еще хочу сказать, что здесь рядом находится третий полк специального назначения. Там служат достойные ребята. Некоторые из них не вернулись с этой войны. Это наши друзья, родственники, боевые братья, и прошу почтить память ребят, которые погибли на войне, минуты молчания. Головные уборы сняты. горы Надиды. Спасибо и не подведите их. Слава Украине!